Друзья, всем привет! Вы на канале Руки из плеч. И в предыдущем видео о своей беседке я рассказывал, как можно сделать вытяжной зонт для островного камина своими руками. Кому-то, может быть, это показалось достаточно колхозным, а кому-то понравилось. Для тех, кому понравилось и кто жаждет продолжения, давайте зайдем в беседку, и я покажу, как выглядит этот мой островной камин. И самое главное, как выглядит вытяжной зонт в натуре. Погнали! Мы направляемся к моей вот беседочке. Она вот такого плана. Давайте посмотрим на мой вытяжной зонт. Вот такой вот у меня островной камин. Да и вообще такая вот беседка изнутри. Я продолжаю над ней работать. Здесь у меня столик. Вот здесь светильнички. Это все хорошо. Но самое главное, как выглядит вытяжной зонт. Вот он выглядит вот таким вот образом, дорогие друзья. Это именно тот зонт, который я сделал своими руками. На мой взгляд, он ничем не отличается от покупного, а стоит ровно столько, сколько стоит лист железа. Итак, значит, здесь обычно я жарю шашлык. Вот такой вот у меня чаша. Вот. Она тоже еще подлежит доработке. Надо сделать разные решеточки. Но мы отвлеклись. Так вот, зонт. Как видите, зонт крепится на вот такие вот, скажем так, достаточно брутальные штуки. Я сделал, закрепил их на стропилинах. Вот. И на моверлате. Здесь все это дело будет обшиваться. И в дальнейшем этого всего дела видно не будет. Крепится он на цепочках. Вот. И к цепочкам в обязательном порядке понадобятся вот такие вот натяжители. Без них выровнять и нормально, значит, сделать ровно и красиво не получится, к сожалению. У меня, по крайней мере, не получилось. Далее идет шиберная заслонка. К сожалению, шиберная заслонка не оправдала моих ожиданий в том плане, что когда я ее покупал, она работала. А теперь она не работает и все время находится в закрытом состоянии. Надо что-то тут будет колхозить. Вообще, нужна ли она или нет, эта шиберная заслонка, это тема для отдельной беседы, для отдельного разговора. И я, наверное, по этому поводу сниму ролик отдельный. Как она работает, как она, контролирует ли она тягу, не контролирует ли она тягу. И вообще, нужна ли она для вот такого плана камина. Если посмотреть на потолок в зоне зонта, да, вы увидите, что цвет деревяшки немножечко отличается. Дело в том, что я обработал этот участок, значит, огнебиозащитным составом для того, чтобы случайно не случился пожар. Потому что сам дымоход, я думаю, не будет, конечно, очень сильно нагреваться, но тем не менее нагрев какой-то будет происходить. Дальше мы видим классический проход через крышу. Это такая коробочка металлическая. Она у меня выполнена из металла 1,5 мм. Вот, сделан такой короб. Внутри его проходит непосредственно дымоход. А внутри он заполнен специальным огнеупорным составом. Не знаю, стоит его укладывать, не стоит. Я положил. Ничего страшного не будет. Я понимаю, что самая лучшая изоляция это воздух. Но тем не менее я ее положил. Может быть, в дальнейшем я это все дело буду утеплять. Поэтому пусть она будет. Как видите, у самого прохода с этой стороны все отлично. Вот с этой стороны все отлично. А с этой стороны у меня есть такая щель приблизительно в 1 сантиметр. Она, конечно, не красит мою конструкцию. Но я был вынужден ее сделать, потому что все делал чисто по чертежам. Не на месте, совершенно в другом месте все это делал. И очень переживал, что придется на месте что-то подпиливать. Не хотелось подпиливать, поэтому сделал зазорчик для того, чтобы была возможность в дальнейшем поиграть немножко с дымоходом. Чтобы у него был определенный люфт. Сам проход через крышу выполнен тоже по классической схеме. Выпилил доски, пропилил отверстия в, значит, металлочерепице и протянул туда дымоход.
Дымоход, как я уже говорил, диаметром 200 миллиметров, ну то бишь по-русски 20 сантиметров. Я думаю, что его будет вполне достаточно для того, чтобы полностью все газы выходили через этот дымоход. Пропускная способность у него будет, я думаю, что достаточно приличная. Ну а теперь заберемся на леса и посмотрим, как выглядит дымоход сверху. Сделан он по классической, опять же, схеме. Здесь у меня установлен мастер флеш, так называемый, от компании, по-моему, Сталь Мастер, вот здесь написано. Сталь Мастер. Ну, мне достаточно понравился этот вариант. Значит, там все проложено и проделано, значит, специальным термостойким герметиком. Так что ничего подтекать, я думаю, что не будет. Длина дымохода составляет приблизительно, не приблизительно, а составляет ровно 3 метра вместе с учетом зонта. Ну и все тут как бы закреплено вот на таких вот тоже стяжках, растяжках. Все это дело я прикрепил. Все держится достаточно крепко и красиво. Вот в этом месте мастер флеш мне не удалось убрать непосредственно под конек. В связи с тем, что я не хотел его особенно портить, если честно. И это может быть мой косяк. Ну, я так все очень хорошо прогерметил, загерметизировал. Я думаю, что ничего не будет подтекать. Дело в том, что камин расположен слишком близко к стене у меня. Вот, и поэтому как бы вот такая оказия получилась. Ну, я думаю, что все нормально. Проблем с протеканием быть не должно. Хомут для крепления вот этих вот растяжек я тоже сделал самодельный, из кусочка металла, из пластинки. И нормально он, в принципе, работает. Вот их 3 штучки. Все отлично растянулось, все отлично натянулось. И все работает замечательно. Кто-то, может быть, подумает, что вот эта вся конструкция болтается. На самом деле, ничуть не бывало. Как видите, она даже не шелохнется. Ну, я думаю, что получилось достаточно красиво. И к чему это все говорю? К тому, что можно все сделать своими руками. Получится достаточно дешево и в то же время практично. И ничего не мешает вам сделать это тоже своими руками. Расстояние между непосредственно костровой чашей и, значит, нижним краем зонта составляет 60 сантиметров. Это позволяет, ну, ему достаточно эффективно выполнять свои задачи. Все там вытягивает, все там работает отлично. Ну, все еще зависит от того, какая, скажем так, на улице погода, какое давление. Ну, если будет работать не очень хорошо, в любом случае всегда можно прийти к тому, что установить вверху электрический термостойкий вентилятор. И тогда это будет гарантированно отлично отсасывать все угарные газы. Ну вот и все, дорогие друзья. Надеюсь, моя поделка вам понравилась. Возможно, вы что-то возьмете себе на вооружение. А у меня на этом все. До новых встреч. Пока.